Решила селянка переложить печку. Наняла мужика. Пришел печник. Натаскал кирпичей, глины. Все под разговор. Женщина поплакалась. «С мужем развожусь». «Почему?» – спрашивает печник. «Пьет?» «Нет», – отвечает селянка. «Пьет?» «Нет», – отвечает селянка. «А что?» «Храпит, храпит, сволочь. Так что стекла дребезжат. В Москву возила, академикам показывала. Денег кучу извела. Все одно храпит». «А спит как?» – спрашивает печник. «На спине, как все», – отвечает женщина. «Как захрапит, раздвинь ему ноги», – советует мужик. На следующий день приходит печник доделывать работу и встречает его накрытый стол, нарядная хозяйка. «За что, хозяйка?» – спрашивает печник. «Работа-то не сделана еще». «Пес с ней, с печкой», – отвечает женщина. «Помог твой совет, перестал мой мужик храпеть, как отрезало. Только скажи, как ты, простой печник, сумел сообразить то, до чего академики не додумались? Жизнь семейную мою спас, ведь я его, черта, люблю». «Так то академики», — отвечает печник, — «а мы запросто рассуждаем, по-печному. Ноги раздвинешь, яйца упадут, задницу закроют, тяги нет и храпа нет». «Мужчина, стойте! Мужчина в капюшоне!» «Да, это я? Я вам свистел. Почему вы не обернулись?» «Я что, шлюха на свист оборачиваться? Вы знаете, что нарушили?» «Что нарушил?» «ПДД нарушили». «Как? ПДД. Что?» «ПДД. А еще раз повторите, пожалуйста. У вас это так замечательно получается. Хорош поясничать. Вы совершили переход в неположенном месте». «Но я же не Суворов». «Почему?» «Как почему?» «Во-первых, у меня фамилия другая, а во-вторых, Суворов уже давно мертв». «Нет, при чем тут Суворов?» «Ну, Суворов совершил переход через Альпы, а я всего лишь в неположенном месте». «У вас документы есть?» «Есть. Есть уставные документы ООО «Связьпромстрой». Только это нотариально заверенные копии. Вас устроит? Мне нужны документы, удостоверяющие вашу личность». «Да какая я личность? Вот Суворов был личностью». «Прекратите, говорю, если нет документов, я вас задержу. Произведу задержание». «Что?» «Правильно, произведу задержание. А задерживают только преждевременное семяизвержение». «Вы клоун, что ли?» «А вы клоуна ищете? А я как раз видел одного по телевизору. Наркоман Шерлок Холмс». «Что Шерлок Холмс?» «Шерлок Холмс был наркоманом. Я думал, что мы в ассоциации играем». «Ты наркоман? Клоун-наркоман – это триллер какой-то. Ты почему дорогу не по зебре переходишь?» «И кто из нас наркоман? Так давай в машину сейчас вызову патрульный экипаж. А я сейчас упаду лицом об асфальт и потом скажу, что это вы меня били». «Да что с тобой такое, мужик? У вас героиновая ломка когда-нибудь была?» «Нет. И у меня нет». «Так вали отсюда нахрен!» «Ну почему сегодня никто не хочет со мной разговаривать-то?»